Короче говоря, я бездомный котенок 2. Ля-ля-ля-ля, у меня лапка сломана. Блин. Отсюда я слезть не могу, тут высоко. Робот странный. У меня лапка уже почти прошла, я могу бегать. Будем слезать сейчас. Так. Еще мне спуститься так аккуратно. Запрыгать я не хочу. Так, это что, шоколадка какая-то? Так. Ай, больно. Надо бежать. Так. Сачок. Ну-ка. Вкусный. А что это такое? А это что? Тепленький. Ладно. А это что? Белое еще белее. Я еще не умею без... Ну, можно еще попить. Извините за ручку. Так. Это что? Сетка какая-то. О, денежки! 2 десятки есть. То есть 4 десятки, 100 баксов. Надо быть. Так. Ай, больно. Бежим. Ты сможешь вернуться. Что это за штучка? Так. Поиграем. Что-то как-то неинтересно. О, пойду-ка я. Что это? Фу! Ай! Так. Странная какая-то штучка. Это тоже какие-то штучки непонятные. О! Какой мягкий. Так. О, я знаю, что я сделаю. Это будет моя кроватка. Я засну. Ну все, я спать. Час спустя. Так, я проснулся. Так. Вау, какой робот прикольный. Так. Ну ладно. Тут я и засну. Ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока. Сейчас.